Слово телеканалу 92 News HD Plus Пакистан. Большое спасибо, корреспондент телеканала 92 ТВ Пакистан. Россия предоставит безвизовые возможности въезда для индийцев в 2025 году. С другой стороны, Пакистан начинает получать визы, и в российских аэропортах очень сложно въехать в Россию, в то время как большинство пассажиров депортируют из аэропортов каждый день из Пакистана. Что вы скажете по этому поводу? На две части. Первая связана с Индией. В настоящее время наша страна и Республика Индия ведут работу по подписанию межправительственного соглашения о безвизовых групповых туристических поездках. Проект данного документа находится на рассмотрении индийской стороны. А вторая часть связана непосредственно с Пакистаном. Что касается либерализации визового режима с Пакистаном, то мы готовы рассмотреть возможность упрощения порядка въезда пакистанских граждан в Россию после подписания межправительственного соглашения о реадмиссии, а проект этого документа как раз обсуждается сейчас с партнерами. Поэтому то, что объединяет две части вопроса, это то, что подобные изменения, которые должны привести к облегчению визового режима, они вводятся на основе соответствующих двусторонних договоренностей. Thank you, ma'am.